Стоп, мы с тобой друзья, ты и я, ты и я. Блядь, музи. Это команда. Блин, это вообще жесть, конечно. А? Ты как на треке оказался? Проехал. А как ты оказался? Кто тебя записывал? Вставай на старт. Опять? Конечно, ты его не проезжал, ты оттуда стартанул. Тебя никто не записывал. А где был старт? Вот старт. Ну как-то... Блядь! Ногу сломал. Капец. Ничего, погнали, ребята. Йоу! А? Ты как на треке оказался? Проехал. А как ты оказался? Кто тебя записывал? Вставай на старт. Опять? Конечно, ты его не проезжал, ты оттуда стартанул. Тебя никто не записывал. А где был старт? Вот старт. Хочешь, можешь не ехать. Ну как бы поедешь в конце. Я поеду? Поеду, Едь, поеду. отдохни, потом вот там заедешь, туда на старт подъедешь. Хорошо. Сейчас вместе будем вставать. Ну как-то... Yeah, I don't really know what to say when the world just goes insane. Cause everybody wanna find each other. Yeah, everybody wanna come point and play. But honestly, we need community, we need the stuff back in the place. Y'all wanna buffer it down, but I'm like, no, wait. Yeah, we need some unity in our communities. Yeah, it's for the people, dog. Yeah, it's for you and me. Yeah, we need some unity in our communities. It's for the people, dog. Yeah, it's for you and me. It's for you and me. All the people just together. Treatment that is equality. Ногу сломал. Нет. Бля. Я ноги не чувствую. Ногу. All of us are getting better. Cause I'm so sick of this, yeah, I'm getting so fed up. Cause О, Димантус. Блин, Диман. I want this unity, I want us back together. Like, whoa. No
О, спасибо огромное. Заводи. Понял. Значит, нам туда. We need this unity. Hey. In our community. Дима! Не заеду. Нету троса. Трос. Искать там нельзя. Нельзя? Нет. Тогда ладно. Блин, это вообще жесть, конечно. Я нормально так устал. Только гонщик гонщику может помогать. Сказали. Ну так что там? Чего делать, а? Там у нас встали. Иман, пробуй еще раз! Ты заедешь, я знаю! Прям в топку! Заедешь! Больше газу! Давай, да! А сюда еще сложнее? Там поворот, а полочка наискосок. Понял? Да блин. Yeah, unity is something I praise. I know it's hard, but it's okay. I try to just get it together. Это команда. Три тройки. Бля. Нога вторая подбита. Спасибо! Куда ехать? Короче, так-то все нормально, но, блин, два подъема меня выбили. Просто считай, сколько человек я обогнал. Ага, спасибо. Первый еду, пацаны. Видите, впереди меня никого уже нет. О! Где у вас тут самый сложный подъем? Ай, блин! Ветка в глаз! Первое место у нас! Это средство передвижения номер 1. Йо-йо, боком, нормально, нормально, мне нравится это. Так, есть и здесь пешеходы, значит мы уже совсем близко. Я говорю, я тут первый еду.
смотрите, ничего такого нету. Тут проехало 2 человека от силы. А я первый. Смузи, передача. Мы с тобой, друзья. Ты и я, ты и я. Мы с тобой. Где-то кто-то едет, блин. Сверху. Мама. Ага. Нет. Нет. Так. Оп. Остановились. Оп. Чё, туда что ли? Блин, маленько не так я поехал. Быстрее! Ебать! Серега, давай! Подожди! Давай! Сейчас. Заводи! О, спасибо большое! Золото будет наше. Поделим! Вниз! Хард, куда? Все, понял. Есть зачем? Ща! Стой! Залезай, залезай. Держи. Сейчас, погоди. Полежи пока там. Подожди. Стой, давай прямо! Потяните прямо! О, спасибо большое, ребят! Куда Хард едет? Вправо? Туда? Глубоко? Да не, вроде.
Нормальный спуск. Стоп! Фу. Ты без вентилятора? Понял. Блин, это капец. Лямку надо. Да не могу. Нормально. Он дымит, что ли? Да. Огромное спасибо. Are you suppressed by the bullet? Are you suppressed by the gun? Are we too scared? На второй круг, короче, я уже не успеваю. Дождик внес свои коррективы. Первый. Да, So I sit here and I tell you rise, and I sit here, I tell you open your eyes, and I sit here, saying it's gonna be alright. We're gonna put in our soul, yeah, we're gonna put up a fight just for that unity.
Опять на нейтралке стартанул. Я отдыхаю. Я понял. Че лучше, левее, да, брать? Мне лучше левее, и потом направо ходить. Как лучше? Потому что на бревне поскакиваешь, и головой, что бревно как по всем идет. Ну ты стоишь сам, у тебя больше туда, оказывается. Блин, не знаю, что лучше. Я понимаю. Справа хотя бы упор есть, а корешок свой слева. Слева... Корешок, видишь, большой. Он Да. справа налево сводит. Правее. Маленько не получилось. Это нормально. Не сломал. Разметка тут вообще бомба. Так, поехали.